안녕하세요, 친구들. Здравствуйте, друзья! 한 주간 동안 잘 지냈어요? Хорошо поживали на этой неделе? 선생님 보고 싶지 않았어요? Соскучились по своим учителям? 보고 싶었다고요? Скучали, да? 선생님도 친구들 보고 싶어요. Я тоже по вам соскучился. 직접 얼굴을 대하고 싶은데 지금 이렇게 봐야 되잖아요. Конечно, хотелось бы с вами видеться каждый день, но, к сожалению, мы только видео слово проводим. 직접 얼굴을 보고 대화하고 싶은데 그러지 못해서 많이 아쉬워요. Хотелось бы с вами пообщаться в зале, но, к сожалению, такое сейчас не получится. 이렇게라도 볼 수 있어서 정말 Но 감사합니다. я благодарен за то, что хотя бы так мы с вами можем видеться. 자, 오늘도 하나님 말씀을 잘 배우는 시간이 되면 좋겠어요. Желаю, чтобы вы и сегодня хорошо изучили Слово Божие. 먼저 기도해야 되는데 Сначала нам нужно помолиться. 어떻게 기도하는지 잘 아시죠? Вы же хорошо знаете, да, как нужно молиться? 손을 모으고 Надо собрать руки, 눈을 감고 закрыть глаза. 기도하겠습니다. Помолимся вместе. 저희를 사랑하시는 하나님 아버지 감사합니다. Любящий нас, Господь Отец, мы благодарим Тебя. 우리를 사랑하셔서 예수님을 세상에 보내주셨습니다. Ты отправил в этот мир Иисуса, потому что Ты возлюбил нас. 그리고 우리가 천국에 갈 수 있도록 하나님께서 큰 사랑을 우리에게 보여주시니 감사를 드립니다. Мы благодарим Тебя за то, что Ты показал нам свою великую любовь, чтобы мы могли войти в рай. 오늘도 저희들 하나님 말씀 앞에 이렇게 나와왔습니다. Сегодня тоже мы собрались перед Твоим Словом Божие. 우리에게 꼭 필요한 말씀을 주시옵소서. Просим Тебя дать нам нужное Слово. 하나님 말씀을 잘 배워서 천국 갈 수 있는 확실한 믿음을 가지도록 도와주시옵소서. Помоги нам, чтобы мы получили такую веру, которая ведет в рай. 오늘 배우는 모든 시간을 주님께 부탁드립니다. Все оставшееся время поручаем в Твои руки, Господь. 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드립니다. Молимся именем любящего нас Иисуса Христа. 아멘. Аминь. 자, 오늘 이제 배우는 내용은 제자를 부르신 예수님이란 제목이죠. Тема сегодняшней проповеди называется «Иисус призывает учеников». 제자를 부르신 예수님. Иисус призывает учеников. 우리 지난주에는 어떤 내용을 배웠는지 아세요? Вы помните, о чем мы изучали на прошлой неделе? 바로 기도하시는 예수님에 대해서 말씀을 배웠잖아요. Мы с вами изучили слово о том, как молился Иисус. 기도는 하나님과의 대화라는 것을 배웠습니다. Мы изучили, что молитва – это есть разговор с Богом. 우리는 하나님께 어떤 기도를 하죠? А о чем мы должны молиться Богу? 하나님께 먼저 감사하는 기도를 하자고 배웠잖아요. Мы с вами научились тому, что в молитве мы сначала должны благодарить Бога. 그리고 아직 천국에 갈 확실한 믿음이 없는 친구들은 천국 갈 수 있는 믿음을 주십시오라고 기도하자고 했습니다. А те друзья, те ученики, в которых нет веры, которая ведет в рай, они должны молиться, чтобы Бог помог им получить такую веру. 그리고 우리가 사랑하는 가족도 있고 친구들도 И 있잖아요. также у нас есть наша любимая семья и наши друзья. 그 친구들도 함께 천국에 가야 되잖아요. И с этими друзьями мы должны пойти в рай вместе, так ведь? 그 친구들도 천국에 갈 수 있도록 도와주십시오라고 기도해야 됩니다. Мы должны молиться Богу, чтобы Он помог, чтобы эти наши друзья могли войти в рай. 우리 그 외에도 기도할 것이 굉장히 많이 있죠. И кроме этого есть очень много чего, о чем мы можем помолиться. 학교에서도 공부를 잘할 수 있도록 기도해야 되고 Должны молиться, чтобы мы хорошо учились в школе. 집에서도 부모님 말씀을 잘 들을 수 있도록 기도해야 되고 А дома мы должны молиться, чтобы мы хорошо слушались своих родителей. 또 성경을 잘 배울 수 있도록 도와달라고 기도해야 되잖아요. И должны молиться, прося помощи, чтобы мы могли усердно читать Библию. 그리고 하나님 말씀도 잘 암송할 수 있도록 도와주세요라고 기도해야 됩니다. И должны молиться так: помоги, чтобы я мог хорошо запоминать стихи из Библии. 하나님은 우리의 기도를 기쁘게 들어주세요. А Бог с радостью будет слушать наши молитвы.
또 기도할 때 예수님의 이름으로 기도하라고 배웠잖아요. И научились тому, что когда будем молиться, должны молиться во имя Иисуса. 하나님은 예수님의 이름으로 하는 기도만 들어주시기 때문입니다. Потому что Бог слушает только те молитвы, которые были произнесены во имя Иисуса. 자, 하나님 우리의 기도를 듣고 계세요. Бог, Он всегда слушает наши молитвы. 그리고 하나님만이 우리 기도에 대한 정확한 답을 줄 수 있는 И 분이잖아요. это только Бог может дать точный ответ на наши молитвы. 우리의 기도를 이루어주게 하시는 분은 오직 하나님밖에 없습니다. Только Бог может исполнить наши молитвы. 그래서 날마다 기도하는 것을 절대로 잊어버리면 안 돼요. Поэтому вы должны молиться каждый день, не должны забывать. 우리 친구들 오늘 교회 왔을 때 제일 먼저 기도했어요? А вы, когда сегодня пришли в церковь, самым первым делом помолились? 혹시 안 한 친구들 있다면 Если есть те, кто еще не молился, 우리 약속해야 돼요. вы должны сейчас обещать, дать обещание, 다음 주에 교회에 올 때 что на следующее воскресенье, когда придете в церковь, 제일 먼저 무엇을 해야 될까요? самым первым делом что должны сделать? 기도해야 돼. Должны помолиться. 하나님 말씀을 잘 배울 수 있게 도와주십시오. Как должны помолиться? Боже, помоги мне, чтобы я хорошо изучила Твое Слово. 하나님을 기쁘시게 하는 사람이 될 수 있도록 도와주십시오. Помоги мне, чтобы я стал тем человеком, который будет радовать Тебя. 기도해야 됩니다. Должны так молиться. 자, 오늘은 제자를 부르신 예수님에 대한 내용입니다. А сегодня мы будем изучать об Иисусе, который призвал учеников. 어떤 내용인지 우리 선생님이 천천히 읽어주실 거예요. А сейчас я вам прочитаю текст. 친구들은 머릿돌을 보거나 이 텔레비전을 잘 보기 바랍니다. Вы можете читать в своих текстах, либо же на экране. 자, 읽어주시죠. Я вам прочитаю. Иисус проходил мимо Галилейского озера. Рыбаки, Петр и его брат Андрей, закинув сети, ловили рыб. Иисус сказал им: «Следуйте за мной, и я сделаю вас ловцами людей». Они сразу же оставили свои сети и последовали за ним. А Иисус пошел дальше и увидел двух других братьев, Якова и его брата Иоанна. Они чинили сети. Иисус призвал их, говоря: «Следуйте за мной». Яков и Иоанн тотчас последовали за ним. Иисус призвал и других учеников. Мы – ученики Иисуса. Ученики были очень горды и рады тому, что они следуют за Иисусом. Они проповедовали многим людям об Иисусе Христе. 자, 이렇게 내용을 읽어주셨습니다. Только что я вам прочитала текст. 이게 먼저 베드로와 안드레를 먼저 제자로 부르셨잖아요. Вот в этом тексте мы узнаем, что Иисус сначала призвал Петра и Андрея. 그들은 무엇을 하고 있었죠? Тогда они чем занимались? 예, 배에서 그물을 던져서 고기를 잡고 있었어요. Они закидывали сети и ловили рыб. 그리고 또 야고보와 요한을 부르셨죠? А затем он призвал Якова и Иоанна. 이 두 사람은 배에서 그물을 깁고 있었어요. А эти двое в лодке чинили сети. 예수님은 그런 사람을 제자로 부르셨잖아요. Вот таких людей Иисус призвал в ученики. 나를 따라오너라라고 부르셨습니다. Сказал им: «Следуйте за мной». 우리는 이 내용을 통해서 예수님은 어떤 사람을 사용하시는지 배울 수 있잖아요. Через это содержание мы можем узнать, каких людей Иисус призывает в ученики. 예수님은 자기 일에 열심히 하는 사람을 제자로 부르셨어요. Иисус призвал в ученики тех людей, которые усердно занимались своими делами. 놀고 있는 사람을 제자로 부르지 않았습니다. Не тех людей, которые просто сидели и игрались, 자기 일에 열심히 하는 사람을 제자로 부르셨어요. а тех людей, которые усердно занимались своими делами. Таких людей Он призвал в ученики. 그럼 지금도 마찬가지예요. И сейчас точно так же. 지금도 주님은 어떤 사람을 부르시느냐? И сейчас каких людей Иисус призывает?
자기 일에 열심히 하는 사람을 부르시는 거예요. Тех людей, которые усердно занимаются своим делом. 우리 친구들도 마찬가지예요. Это касается и вас также. 우리 친구들이 해야 할 일이 무엇이 А 있을까요? каким делом вы занимаетесь? 학교에서는 열심히 공부해야 될 것이고 Вы должны усердно учиться в школе. 또 집에서도 우리가 해야 할 일이 있잖아요. И дома тоже есть те дела, которыми мы должны заниматься. 그리고 교회에서도 И 마찬가지예요. в церкви также. 열심히 기도하고 Должны усердно молиться, 말씀을 잘 배우고 должны хорошо учить слово 말씀도 열심히 암송하고 и должны усердно запоминать наизусть стихи 그리고 선생님 말씀을 잘 듣고 и должны слушаться своих учителей 또 교회 친구들하고도 사이좋게 지내고 и должны хорошо ладить с своими друзьями из церкви. 그리고 우리가 교회에서 또 봉사할 일이 있어요. Также есть служения, которые мы должны заниматься в церкви. 교회당 청소도 해야 돼요. Например, мы должны убираться в церкви. 어른들만 하는 거 아니에요? 아니에요. Уборкой занимаются не только взрослые. 우리 친구들도 청소해야 됩니다. Вы тоже теперь должны заниматься уборкой. 청소를 누가 해야 될까요? Кто должен заниматься уборкой? 우리가 해야 되는 거예요. Все мы. 우리 그래서 딱 수업이 끝나면 책상도 딱 정리해야 되고 Поэтому, как только заканчивается урок, мы должны тут убраться. 사용한 도구도 자기 자리에 딱 정확히 갖다 놔야 되고 Например, стулья поставить на свои места и свои предметы. 또 쓰레기가 있으면 쓰레기도 치워야 А 되겠죠. если появился мусор, мусор нужно выбросить в мусорку. 그것도 우리가 해야 될 일이에요. Все эти те дела, которыми должны заниматься мы. 그리고 저 뒤에 보면 헌금함이 있어요. И в конце зала есть ящик для пожертвований. 우리 친구들도 헌금을 해야 됩니다. Вы тоже должны приносить пожертвования. 돈이 없는데요 이렇게 말할 수 있겠죠? Вы можете сказать, что у вас нет денег, да? 하지만 부모님이 용돈을 줄 때도 있고 Но иногда бывает, что родители вам дают карманные деньги. 또 부모님의 심부름을 열심히 잘해서 용돈을 받는 경우도 Или же 있잖아요. иногда бывает, что вы хорошо выполнили задание от ваших родителей, и тогда родители вам дают карманные деньги. 그 돈을 잘 모아 두었다가 헌금을 한다면 Если вы хорошо соберете эти деньги и принесете пожертвование, 하나님은 얼마나 기뻐하실까요? тогда Бог будет очень сильно радоваться. 이렇게 우리 친구들도 해야 할 일이 분명히 있는 거예요. Вот таким образом есть те дела, которыми вы должны заниматься вы. 학교에서, В школе, 집에서, дома, 교회에서 в церкви. 우리가 해야 할 일이 분명하게 있습니다. Есть те дела, которыми должны заниматься мы. 그 일을 열심히 해야 돼요. И все эти дела мы должны делать усердно. 주님은 그런 사람을 불러서 주님의 도구로 사용하시는 거예요. Потому что таких людей Господь призывает к себе и использует их как инструменты. 예수님의 제자를 부르신 것처럼 Как Иисус призвал к себе учеников, 지금도 주님은 우리를 부르고 계셔요. точно так же Иисус призывает и нас. 그리고 찾고 계십니다. И Он ищет. 어떤 사람들이 내 일꾼이 될까 찾고 Вот 계신다니까요. ищет-то, кто может стать моим учеником. 우리 지금부터 그 일을 해야 됩니다. Мы, начиная с этого момента, должны заниматься этим. 그리고 제자를 불러서 뭐라 말씀하셨죠? И призвав учеников, что им сказал? 내가 너희로 사람을 낚는 어부가 되게 하리라. «Я сделаю вас ловцами человеков». 이게 무슨 말일까요? А что означают эти слова? 베드로, 안드레, 야고보, 요한은 갈릴리 호수에서 고기를 잡는 사람이에요. Вот Петр, Андрей, Яков и Ян, они были теми людьми, которые ловили рыб в Галилейском озере. 그런 사람을 부르셨죠? Вот таких людей он призвал. 이제는 고기를 잡는 것이 아니라 사람을 잡는 어부가 되게 하리라고 말씀하셨어요. И сказал: теперь вы не будете ловцами рыб, а будете ловцами человеков. 그것이 무슨 말일까요? А что означают эти слова? 네, 사람을 구원해서 주님 앞으로 인도하는 일을 말하는 겁니다. Это означает, что они будут спасать людей и приводить к Господу.
예수님을 모르는 사람들은 영원한 지옥에 가잖아요. Потому что те люди, которые не знают об Иисусе, они идут к вечной погибели. 지옥이 얼마나 끔찍한 곳입니까? И вечный ад. А ад очень страшное место. 얼마나 고통스러운 곳이에요. Там люди очень сильно страдают. 그런 곳에 가지 않도록 И чтобы они не пошли в такое место, 우리는 사람들을 예수님 앞으로 인도하는 мы 거예요. должны приводить людей к Иисусу. 바로 그것이 사람을 낚는 어부가 되게 하는 И 겁니다. это означает, что таким образом мы становимся ловцами человеков. 그래서 여기 마태복음 4장 19절에 보면요. От Матфея в 4 главе, в 19 стихе, 우리 같이 읽어보실까요? давайте все вместе прочитаем. «И говорит им, идите за мною, и я сделаю вас ловцами человеков». 하나님은 우리에게 뭐라 말씀하실까요? Что говорит нам Бог? 그리고 이 자리에 예수님이 계신다면 И представьте, что тут стоит Иисус. 지금 우리 친구들에게 무엇이라 말할까요? И что Он скажет вам? 내가 너희들을 사람을 낚는 어부가 되게 하리라고 말씀하실 거예요. Он и вам скажет, я сделаю вас ловцами человеков. 우리는 그 일을 해야 되는 Мы 겁니다. должны заниматься этим делом. 지옥 갈 사람을 천국으로 인도하는 그 일은 가장 큰 일이에요. Вот то дело, когда человек, тех людей, которые идут в ад, спасаешь и приводишь в рай, это самое великое дело. 하나님이 가장 기뻐하시는 일이죠. Это то дело, которое больше всего радует Бога. 바로 그 일을 위해서 제자를 부르셨고 Ради этого дела Иисус призвал учеников. 그리고 그 일을 위해서 이제 우리 구원받은 사람들을 불러서 И 사용하시는 거예요. ради этого дела сейчас Он использует спасенных людей. 또 한 가지를 생각해 보려고 합니다. И еще должны подумать об одном. 예수님 제자를 불렀잖아요. Вот Иисус призвал к себе учеников. 나를 따라오너라 불렀습니다. Сказал им, следуйте за мной, так их призвал. 제자들은 어떻게 했을까요? И тогда что сделали его 예, ученики? 이렇게 했어요. Они сделали так. 여기 20절과 22절 말씀인데요. 20 и 22 стихи прочитаем. 같이 읽어보겠습니다. Давайте вместе прочитаем. «И они тотчас, оставив сети, последовали за ним. 저희가 곧 그물을 버려두고 예수를 쫓으니라. И они тотчас, оставив сети, последовали за ним». 바로 베드로와 안드레는 바로 즉시로 그물을 버리고 예수님을 따랐잖아요. Петр и Андрей, они тотчас бросили свои сети, оставили свои сети и последовали за Иисусом. 야고보와 요한도 마찬가지입니다. Яков и Иоанн тоже. 같이 읽어볼까요? Давайте вместе прочитаем. «И они тотчас, оставив лодку и отца своего, последовали за ним». 야고보와 요한도 배와 아버지를 버려두고 예수를 쫓으니라. И Яков и Иоанн тоже тотчас оставили лодку и отца своего и последовали за Иисусом. 그들은 예수님이 부르자마자 즉시 순종했잖아요. Как только Иисус их призвал, они сразу же последовали за ним. 그래서 하나님 앞에 귀하게 쓰임을 받았던 И 거예요. поэтому Бог использовал их драгоценным образом. 자, 이 사람들은 고기를 잡는 사람들이에요. Эти люди – это те люди, которые ловили рыб. 공부를 많이 한 사람도 아니고 Это не те люди, которые получили очень много знаний. 돈이 많은 부자도 아니에요. Они не богатые люди были. 세상에서 높은 지위에 있는 사람도 아닙니다. И в этом мире они не имели высокие должности. 하지만 이 사람들이 예수님 말씀에 즉시로 순종했잖아요. Но эти люди тотчас последовали за Иисусом. 예수님은 그런 사람을 통해서 제자로 삼으시고 Таких людей Иисус сделал своими учениками. 하나님의 큰 일을 그런 사람을 통해서 이루어 가신 И 거예요. через таких людей Он совершает великое дело. 자, 우리도 마찬가지입니다. Это касается нас также. 우리도 하나님 말씀에 순종할 때 Мы тоже, если послушаемся слова Бога, 주님은 우리를 통해서 하나님의 큰 일을 이루어 가시는 거예요. Господь через нас будет делать великие Божьи дела. 순종한다 말이 무슨 말인지 알죠? Понимаете, да, слово послушание? 주님이 부르실 때 Вот когда Господь призывает, 예, 알았습니다. должны ответить «хорошо, понял».
그리고 주님을 따라가는 И 거예요. так должны последовать за Господом. 우리는 계속 주일마다 말씀을 Мы 배웁니다. с вами каждое воскресенье изучаем Слово. 어떻게 왜 말씀을 암송해야 되는지, Почему мы должны запоминать слова наизусть? 왜 기도해야 되는지 Почему должны молиться? 계속 말씀을 배웠잖아요. Мы с вами все это изучили. 우리는 배운 말씀을 어떻게 해야 될까요? И все те слова, что изучили, что должны делать? 순종해야 Должны 되잖아요. слушаться этим словам. 말씀도 암송해야 되고 Должны запоминать слова наизусть. 기도도 해야 되고 Должны молиться. 그것이 주님 말씀에 순종하는 거예요. И таким образом мы слушаемся слов Господа. 그리고 이번 주에는 우리 교회에서 전도 집회 세미나를 И 합니다. на этой неделе в нашей церкви мы проводим семинар. 물론 부모님을 따라서 교회는 친구들도 있을지 몰라요. Возможно, среди вас будут те друзья, которые вместе с родителями придут на семинар. 하지만 대부분 친구들은 오지 않을 Но в 겁니다. основном многие не смогут прийти. 그러면 우리가 집에서 무엇을 해야 А 될까요? если не сможете прийти, то дома что должны делать? 바로 기도해야 되겠죠. Дома должны молиться. 말씀을 전하시는 선교사님을 위해서 기도해야 되고 Должны молиться за миссионера, который проповедует Слово. 또 말씀을 듣는 사람들을 위해서 기도해야 И 돼요. должны молиться за людей, которые слушают Слово. 그 기도하는 것이 예수님 말씀에 순종하는 И 거예요. если вы будете так молиться, значит, что вы слушаетесь Иисуса. 그렇게 말씀에 순종하는 사람이 예수님에게 귀하게 쓰임 받는 제자들이 될 수 있는 А 거예요. те люди, которые так слушаются Господа, потом могут стать драгоценными учениками Иисуса. 오늘도 말씀을 배우고 И 있잖아요. сегодня тоже мы с вами изучаем это слово. 제자들의 모습. Какими должны быть ученики? 왜 예수님이 제자들을 부르셨는지 Почему Иисус призвал учеников? 바로 사람을 낳는 어부가 되게 하기 위해서 제자를 부르셨잖아요. Их призвал в ученики, чтобы сделать их ловцами человеков. 왜 우리를 지금 부르시고 계시죠? А сейчас почему Он нас призывает? 우리를 통해서 구원받지 못한 친구들, 가족들을 전도하라고 우리를 부르시는 거예요. Он призывает нас, чтобы мы благовествовали нашим неспасенным друзьям и членам семьи. 우리 그 일도 순종해야 되겠죠? Мы и этому должны слушаться. 바로 그것이 예수님을 따라가는 길이에요. И это тот путь, в который мы следуем за Господом. 그래서 예수님이 제자를 왜 부르시는지를 잘 생각하셔야 Вы 됩니다. должны хорошенько подумать, почему же Иисус призвал учеников. 바로 사람을 낚는 어부가 되게 하시기 위해서 제자를 부르셨어요. Он призвал учеников, чтобы сделать их ловцами человеков. 이제 우리는 무엇을 위해 살아야 되죠? И теперь ради чего мы должны жить? 첫 번째, Первое. 먼저 내가 확실하게 구원받아야 돼요. Самым первым делом у меня должно быть точное спасение. 하나님의 자녀가 돼야 되고 Должен стать детем Бога. 또 자녀가 된 사람들은 А те, которые уже стали детьми, 아직 하나님의 사랑을 모르는 사람들을 예수님 앞으로 인도해야 되잖아요. должны приводить людей, которые еще не познали любовь Бога, к Иисусу. 바로 그것이 제자의 모습인 겁니다. Таким должен быть ученик. 잘 알겠죠? Понятно, да? 자, 이번 주에 암송 말씀이 있습니다. И есть стих для запоминания на эту неделю. 자, 이번 주 암송 말씀은 요한복음 12장 26절 말씀이에요. Стих для запоминания на эту неделю от Иоанна, 12 глава, 26 стих. 우리 같이 읽어보겠습니다. Давайте все вместе прочитаем. «Кто мне служит, мне да последует, и где я, там и слуга мой будет, и кто мне служит, того почтит Отец мой». 사람이 나를 섬기려면 나를 따르라 그랬잖아요. «Кто мне служит, мне да последует». 주님을 따라가야 됩니다. То есть нужно следовать за Господом. 그리고 사람이 주님을 섬기면 내 아버지께서 저를 귀히 여기시리라. И написано, да, «И кто мне служит, того почтит Отец мой». 우리가 주님 말씀에 순종한 삶을 살아가면 Если мы будем слушаться Господа, 하나님이 우리를 너무너무 귀하게 여겨주세요. тогда Господь Бог будет очень сильно почтить нас, 우리를 너무너무 사랑해 주시는 거예요. будет очень-очень нас любить. 학교에서 공부를 잘할 수 있도록 도와주실 거고 Он тогда будет нам помогать, чтобы хорошо учились в школе. 또
살아가는데 어려움이 없도록 다 и 도와주실 будет 겁니다. помогать, чтобы в нашей жизни не было трудностей. 항상 기쁜 마음으로 살아갈 수 있어요. И всегда с радостью в сердце можем жить. 어떤 사람들이 А какие люди? 주님을 따라가는 사람들, Те люди, которые следуют за Господом. 주님 말씀에 순종하는 사람들이 예수님을 섬기는 사람이 되고 Те люди, которые слушаются Иисуса, становятся учениками Иисуса. 그런 사람을 하나님은 너무너무 사랑해 주시는 И 거예요. таких людей Бог будет любить очень сильно. 자, 오늘 암송 말씀인데요. 다시 한번 같이 읽어보겠습니다. Так, стих для запоминания на эту неделю давайте еще раз прочитаем. «Кто мне служит, мне да последует, и где я, там и слуга мой будет, и кто мне служит, того почтит Отец мой». 자, 우리 이 말씀을 꼭 외워서 와야 됩니다. Мы обязательно должны выучить этот стих. 그래서 다음 주 교회 왔을 때 또 이 И на следующей неделе, когда придете в церковь, 말씀을 자신 있게 외울 수 있는 친구들이 되면 얼마나 좋겠어요. как же будет хорошо, если вы с уверенностью можете рассказать этот стих наизусть. 하나님이 너무너무 기뻐하실 Тогда 겁니다. Бог будет очень сильно радоваться. 자, 같이 함께 기도하겠습니다. Помолимся вместе. 저희를 사랑하시는 하나님 아버지 감사합니다. Любящий нас, Господь Отец, мы благодарим Тебя. 우리에게 예수님을 통해서 하나님의 큰 사랑을 보여주셨습니다. Через Иисуса Христа, Бог, пока Ты показал нам свою великую любовь. 또 하나님은 우리를 위해서 영원한 천국을 준비하셨습니다. И, Боже, Ты ради нас подготовил вечный рай. 그리고 더 많은 사람들이 천국에 함께 오기를 원하고 И 계십니다. Ты хочешь, чтобы многие люди вместе могли войти в рай. 그리고 사람들을 하나님 앞으로 인도하는 일을 구원받은 사람들에게 부탁하셨습니다. И благовествовать людям это дело Ты поручил спасенным людям. 우리가 먼저 확실하게 구원을 받을 수 있도록 하나님께서 도와주시옵소서. Боже, помоги нам, чтобы мы обрели точное спасение. 그리고 아직 구원받지 못한 사람들을 하나님 앞으로 인도하는 우리 귀한 친구들이 될 수 있도록 인도해 И помоги, 주시옵소서. чтобы наши ученики стали теми людьми, которые будут приводить людей к Тебе. 그래서 하나님 앞에서 사랑을 많이 받는 친구들이 될 수 있도록 인도해 주시옵소서. Руководи нашими учениками, чтобы они получили от Тебя много любви. 오늘 나머지 모든 분반 시간도 주님께 부탁드립니다. Вот остальное время занятия поручаем в Твои руки, Господь. 선생님들과 함께 많은 말씀을 배울 수 있도록 인도해 주시옵소서. Руководи ими так, чтобы они через своих учителей могли научиться многому слову. 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드립니다. Молимся именем любящего нас Иисуса Христа. 아멘. Аминь. 네, 수고했습니다. Хорошо потрудились.